Всем привет, с вами Мария. Наконец-то сбылась моя мечта. Я сделала себе камин. Уже несколько лет я смотрю, как все делают камины, и тоже решила сделать из картона. Честно говоря, лучше брать цельные коробки, так будет намного удобнее. Или же пенополистирол. Ну, я взяла то, что у меня есть, ну и в принципе я довольна результатом. Нашла коробки, они, конечно, не очень подходящие, пришлось их разрезать. Была большая коробка, я ее разрезала на вот такие детали. Соединю их вместе. Две будет сверху и две снизу. Вот так у меня получилось, но я посмотрела картинки в интернете. Нижнюю часть нужно переделать. Я ее сейчас отсоединю и переверну, чтобы была приступка такая. Вот так мой камин выглядит сзади. Приклеиваем ребра жесткости. Нарезала бумагу на вот такие полосочки. Обклеивать бумагой весь камин я не буду только швы. Не вижу смысла полностью обклеивать, все равно буду делать кирпичики. Заднюю часть заклеиваем картоном. Делаем большое количество вот таких кирпичиков. Будем их приклеивать. Можно приклеивать на термоклей, суперклей, полимерный клей. Вот так у меня получилось. И буду красить в белый цвет. Верхнюю панель мы сделали из экструдера. Приклеивали на вот такой момент. И под низ хочу еще приклеить вот такой плинтусочек. Камин я покрасила 2 раза белой краской и прошлась клеем ПВА, чтобы немного защитить конструкцию. Купила вот сюда дрова, положила гирлянду на батарейках, работает от пульта. В следующий раз я покажу вам, как сделать вот такого зайчика. Мне очень понравилось, что у меня получилось. Надеюсь, вам понравилось мое видео. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Не забудьте подписаться. Всем пока!